Значит, начинаем ситцевое плетение, и это будут укороченные ряды до середины нашей коробочки. Это будут укороченные ряды. Мы начинаем со второй стоечки. Хвостик можно просто вставить, опять же, чтобы не нагружать себя потом работой по удалению всевозможных хвостов. И начинаем плести. Ситец — это у нас очень простая штука. Мы плетем за стойкой, перед стойкой, за стойкой, перед стойкой. Трубочка наша идет. Все укладываем. Плетение прижимаем к форме. Особое внимание уголкам уделяем. Так. И плету я не двумя трубочками, не тремя. Я плету в данном случае одной, потому что у меня будут укороченные рядочки. И чтобы саму себя не запутать, наращиваем, как всегда, за стойкой. В ситцевом плетении нам лучше сделать так. Вот я срезала трубочку, замяла ее. Капаю клей и накручиваю нашу трубочку. И вот видите, вот этим уголком я повернула к стойке. Вот я сейчас заправляю за стоечку. И все, и у нас с вами чистое, чистое наращивание без всяких премудростей. Так, за стойками, за угловыми следим. Проплетаем до угла. Доплели до второй стоечки, оборачиваем ее и разворачиваемся и плетем в обратную сторону. И получается у нас в шахматном порядке. Там, где трубочка была перед стойкой, сейчас у нас она за стоечкой. Там, где за стоечкой была, сейчас она идет вперед. Ну и вот наши укороченные ряды. Да, вот мы, это был первый рядочек у нас. И вот мы опять добрались до этого уголка. Разворачиваемся уже на одну стоечку раньше и опять плетем. Точно так же на одну стоечку раньше мы на другой стороне сплели точно так же. Вот наши укороченные рядочки добрались до середины коробочки. Вот все, вот такой высоты мне достаточно для моей приправницы. Поэтому я вот здесь останавливаюсь. Вот у меня торчит такой безобразный хвостик. И мне нужно его все-таки мы его срежем, нарастим. Наращу я прям коротенький. И спрячу вот сюда. Сейчас я его немножечко посажу на клей. Так, и спрячу вот под этот виток. Вот так хочу я его спрятать. Сейчас немножечко клей прихватится, и я вот этот хвост срежу, чтобы его было не видно. Вот так мы сделаем. Все, у нас осталось сделать загибку.